Протягом 2014 року органами прокуратури міста Кривого Рогу забезпечено якісне розслідування та направлення до суду 23 обвинувальних актів про кримінальні корупційні правопорушення відносно 24 осіб. 11 кримінальних справ розслідували службовці Криворізького міського управління внутрішніх справ. Подібні правопорушення на жаль фіксуються майже у всіх сферах, втім частіше у галузі медицини, освіти, банківській сфері та власне у роботі правоохоронних органів, так, наприклад, лікар держав. Раного підприємства Український науково-дослідницький інститут промислової медицини вимагав гроші за документ, який підтверджує наявність у пацієнта професійного захворювання серед останніх випадків і вимагання хабара у розмірі 10 тисяч, завідуючи кафедри Криворізького національного університету. Во время отработки продіння гласних слідних дій, в тому числі негласного діюдіоконтроля кабінета фігуранта розробки, були, були скарб. так, замечены и зафиксированы факты передачи от лиц денег нашему фигуранту. Как вы обращаете внимание, я действительно не сейчас выбегаю называть фамилии свидетелей, фамилии лица, которые сейчас имеют процессуальный статус обвиняемой, поскольку приговор в отношении обвиняемого лица еще не вынесен, законную силы не вступил, поэтому ну, после вынесения приговора мы уже будем говорить с озвучиванием фамилии. После фиксации данных моментов всех в сентябре 2014 года фигурант был Фигуранту было объявлено подозрение совершения преступления присмотренной частью части 3 статьи 36 Уголовного кодекса Украины. И дело было направлено, обвинительный акт по делу был направлен в Центральный городской суд по территориальности. Однако перед этим фигурант по делу, на тот момент подозреваемая, ушла на больничный. То есть, соответственно, у нас мы не смогли, не имели возможности ставить его в суд для отстранения от занимаемой должности. Первое слушание по сути запросам свидетелей произошло 9 декабря 2014 года под председательством судьи Центрального городского суда Месоедовой. В ходе заседания мной было заявлено ходатайство об отстранении от занимаемой должности. До сих пор это ходатайство не рассмотрено. Следующее заседание не состоялось по причине явки обвиняемого в судебное заседание. И, наконец, 21 января было, произошло очередное слушание, в ходе которого судья снова не принял решение об отстранении обвиняемого от занимаемой должности. Ну, скорее всего, это решение будет принято очередное судебное заседание, если не ошибаюсь, 4 февраля 2014 года. На следующий момент допрошено, проведено подготовительное судебное заседание, оглашен обвинительный акт, допрошено три свидетеля. На следующее судебное заседание планируется допрос еще двух, либо трех, в зависимости от явки свидетелей и, возможно, после рассмотрения ходатайства, заявленного еще 9 декабря, и, возможно, в зависимости от ситуации, от показаний, которые дадут свидетели, изменение порядка и переход к оглашению материалов дела, по крайней мере. Возможно, такое ходатайство будет страны обвинения заявлено. Минулого року Криворізькими правоохоронними органами розслідувано і доведено факти хабарництва, особливо в особливо великих сумах, як, наприклад, 40,5 з половиною тисяч гривень та 1 тисяча доларів США. Мінімальний розмір хабара становив 2 тисячі гривень. Всі фігуранти за вище зазначеними справами покарані і відповідатимуть згідно з чинним законодавством.